Вот 2 дня пытался разжечь мангал, не получалось. Сегодня я сказал, всю ночь будешь стоять, мне похер, но будешь его разжигать. Как ты его разжег, как получилось? Я просто в интернете видео нашел, и там, короче, надо смешать муку с сахаром и на это бросить и поджечь. Мука с сахаром, бросил, поджег и загорелась, правильно? Да. Бля, вот это чудо. Я вообще не понимаю, как она могла загореться, эта мука с сахаром, но я потом сам лично проверю тогда. Вот так надо учиться. Залезаешь в интернет, да? Куда ты залез? На YouTube. В Ютубе? Да. Ага, ну все, тогда